Рада приветствовать вас всех на своем канале, мои дорогие подписчики и те, кто торжественно готовится стать моими подписчиками. Все очень просто, вы просто подписываетесь на мой канал и, собственно, получаете все новости, интересные истории и остаетесь в курсе дел и полезных вещей. Сегодня я хочу поделиться с вами невероятным опытом работы с такой штукой, как бруксизм. Я Лизавета Царькова-Голофаст, тренер по гимнастике для лица с более чем 10-летним опытом, практикующий физиогномист и хозяйка клуба лицевых техник «Перезагрузка». Торжественно заявляю вот здесь, что я работаю со случаями бруксизма. Дело было года 2 назад, это уже мы живем в Испании, и ко мне обратилась девушка, она полячка, но она иммигрантка, живет здесь очень много лет. Вернее, ей меня посоветовали, да, то есть она пришла по рекомендации. Значит, какая там была ситуация? Во-первых, у нее были стрессы дома и на работе, поэтому ей посоветовали меня как хиромассажиста и энергопрактика. Ну, окей. Но потом выяснилось, что она пришла на самом деле для того, чтобы решить проблему бруксизма. У нее сцепленные зубы на тот момент были, сейчас уже нет. Она спала, знаете, вот так вот. Вот так. И начало дело доходить до того, что у нее начали задние зубы болеть. Такое бывает. Более того, если вы знаете, чем плох бруксизм, действительно проблемы с задними зубами, они могут вылетать. Я знаю случаи, когда вылетали поставленные импланты. Причиной бруксизма является не что иное, как очень сильный спазм жевательной мышцы. И это самая главная, самая первая причина. Почему? Потому что жевательная мышца забирает на себя весь входящий стресс, самое первое. И в результате ее сокращения, что значит спазм? То есть она имеет определенную длину, но когда мы испытываем стресс, она сокращается. И у нас получается вот такое. Чуть ли не. Вот. И приходит эта красивая женщина, где-то плюс-минус моего возраста, и говорит: я сплю со сцепленными зубами, у меня вот здесь все болит, я не могу спать. И ее стоматолог прописал ей шины. Может быть, вы знаете, может нет. Есть специальные шины, которые на ночь устанавливаются между зубами для того, чтобы человек зубы не стирал ночью. Так вот, мы начали с ней заниматься гимнастикой для лица. Но здесь идет речь не о зонах там лба, бровей и бульдожьих щечек. Нет, здесь идет зона конкретно. Речь об блоке упражнения на вытяжение, на снятие спазмов с лицевых мышц. И упражнение, которое я вам дам в конце этой истории, в конце этого видео, это очень полезное упражнение, которое вам легко позволит избавиться от такой беды, как заспазмированная жевательная мышца. Так вот, зашла она, значит, на первый модуль, мы начали с ней заниматься, я показала упражнения, да, на пальцах, потому что испанский язык, то есть, конечно, поляки что-то понимают украинскую мову, но очень мало, есть общие слова, очень мало, ну, с горем пополам мы с ней разобрались, начали заниматься. Мы занимались с ней офлайн, она приходила ко мне домой, пару раз работала рядом. И в остальном в онлайне она делала домашнюю работу, самостоятельно занималась. И спустя буквально, наверное, недели 3-4 месяца, что-то около месяца прошло, и она говорит, я спрашиваю, как дела, и она говорит: мне не нужна шина, я сплю нормально, говорит, у меня зубы не сцеплены. И что самое интересное, вот эта вот ситуация вызвала у нее напряжение, головную боль, безусловно. Тут по-другому и быть не может. И когда она проработала вот эту часть, а мы делали вытяжение не только жевательной мышцы, но и центральных мимических мышц, щечных мышц, мышц проекции нижней губы, да, носогубной зоны. То есть мы подошли к этому вопросу комплексно. Объясняю почему. Спазм жевательной мышцы – это вы найдете в открытых источниках информацию, и это медицинская, абсолютно анатомическая информация. Анатомическая. Вот. Когда жевательная мышца заходит в спазм, она остальные мышцы
она способствует миграции мышц лицевых, и они начинают смещаться, то есть меняются черты лица, усиливается отечность, ухудшается кровоток, ну, в общем, там целый ряд последствий. Поэтому оно, казалось бы, ерунда, но не ерунда. Так вот, у нее ушла боль ушла вот отсюда. Разгрузились зубы, нижняя челюсть, все это разгрузилось, ушла боль, ушли неприятные ощущения. Она сняла шину, и на данный момент я знаю, что она к ней не вернулась. Она стала легче улыбаться, лучше спать, и у нее даже перестала болеть шея и голова. Ну, так часто, как она болела до этого. Месяц ежедневных занятий. Понимаете? Что самое интересное во всей этой истории? Между делом у меня есть друг, протезист и стоматолог, то есть человек, у которого больше 20 лет опыта в зубных вопросах. Я у него спросила, говорю, что делать при бруксизме? И он с деловым видом такой одел шляпу специалиста, говорит, только шины, только шины, только шины. Я говорю, есть ли какое-то другое средство? Он говорит, нет, нет, никакого другого средства нет. Я такая, ну ладно, мы посмотрим. Прошло время, мы с ним встретились, и я говорю, ты знаешь, я говорю, хочу кое-чем с тобой поделиться. Он такой, говорит, это касается мужчины, ему всегда интересно, есть ли у меня личная жизнь или нет. Я говорю, нет, это касается женщины. Говорю, я получила опыт с женщиной. Он так вытаращил глаза, говорит, о боже. Хотя, как бы, да. Я говорю, ты знаешь, мы убрали бруксизм, избавили от сатырных зубов одну прекрасную женщину. И рассказала ему, как это все было. Он на меня вытрящился, говорит, такое возможно? Я говорю, такое возможно. Он такой говорит, ну поздравляю, ты, это мне испанец говорит, ну ты профессионал, поздравляю тебя. Представляете? Давайте перейдем к изучению упражнения, о котором я так много говорю. Это одно из упражнений, позволяющих, как сказать, вывести стресс из лицевых мышц. И смотрите, все очень просто. Но вам надо будет дышать жевательными мышцами, окей? Вы берете руки. Это единственное упражнение во всем моем комплексе, где мы работаем руками. Во всех остальных случаях мы не работаем. Смотрите, вы располагаете пальцы ниже ушей, вот здесь. Указательный и средний подальше от щек, подальше от лица. Указательный и средний мы располагаем на подбородке. Делайте вдох. И медленно на выдохе открывайте рот вот так. И сидите в такой позиции 15 секунд. Вот сейчас вместе посидим, да? Смотрите, вдох. Я засекаю время. Закрыли и улыбнулись. Понятно? 15 секунд, 4-5 подходов. Конечно, лучше, если вы придете ко мне, я откоординирую вам руки, поставлю. Вы придете ко мне на курс, мы позанимаемся вместе, я поконтролирую, как правильно вы выполняете упражнения. Конечно, это идеальный вариант. Пожалуйста, я живу на Фейсбуке, меня там очень легко найти, ссылка в описании канала. Вся коммуникация у меня ведется через мессенджер. Но, в принципе, если вам достаточно просто вот этого упражнения, оно просто одно из, то есть в составе, да, хороший эффект дает комплексный подход, о котором я упомянула ранее, да, вдох, и, 15 секунд посчитали, закрыли нижний челюсть и улыбнулись. И спасибо вам за внимание, до новых встреч, по средам у нас истории из моего опыта гимнастики для лица, приключения тренера, назовем их так. Увидимся, подпишитесь на канал.